Добрый день, компания Zapkia. Перед нами автомобиль Hyundai Grand Starex. Решили снять небольшой обзорчик. Смотрите, это он бензиновый. Соответственно, это двигатель G4 KJ. Такой 2.4 он. Аналог его это KE, более свежий, там уже с двумя ванусами, здесь с одним. В принципе, проблема остается та же. Давайте заведем. Чуть газа можно. Я думаю, вы слышите металлический стук. Скорее всего, судя по тому, что один двигатель мы уже такой тоже делали. Это стандартный для 2-литровых К2.4 нетурбированных, отмечу, моторов звуки, проблема с поршнями. Мы с вами сейчас снимем этот двигатель, раскидаем и посмотрим, что внутри. В отличие от всеми нами любимых спортажей, здесь двигатель выходит вперед. Нам нужно будет снять бампер, отсоединить переднюю панель, нам откроется двигатель, отсоединить от коробки автомат и вынуть вперед, да, и снимем жабо с дворником. Поэтому сейчас мы все это выполним, я покажу, как он выглядит на машине уже, когда разобран, и затем, что нужно открутить, чтобы его снять, и мы раскидаем, глянем. Вот так выглядит этот двигатель. Видите, что переднюю панель мы демонтировали, жабо снято, аккумулятора нет, двигатель принципиально в креплениях не изменился, также вот он крепится, видите, на подушках, только форма подушек другая, с двух сторон, и там есть опорки еще на коробке. Вам надо будет снять стартер, через стартер отсоединить так называемый бублик, и двигатель вперед выйдет на вас. Поэтому сейчас мы его снимем и разберем. Когда уже разберем, я вам покажу, что там внутри. Вот мы разобрали с вами наш двигатель G4 KG. Напоминаю, смотрите, как определить вообще в принципе модель на всех современных бензиновых корейских двигателях. Если он действительно корейский, потому что есть и американские много аналогов. Вот видите, на ухе стартера нанесено G4 KG, либо KE, KD. Поэтому можно будет определить модельку, не вникая в ВИН-код. Мы с вами разобрали, пообщались с клиентом. Выяснилось, что год назад ему гильзовали. И как видите, сейчас я вам постараюсь показать, очень интересно получилось. Эта гильзовка, вот там, отсюда может не видно, но вот покажу. Внизу есть кромка. И получилось так, что поршень, ходя, начал цеплять, вот даже видно здесь эту кромку, вот видите, и начал разбиваться. По финалу у него, как на всех наших любимых с вами бензиновых двигателей, пошли вот они, такие задиры на поршнях, вот его видно, на всех 4. Дай распредвал, пожалуйста. У него задранный распредвал. Вот здесь, я не знаю, видно вам будет, не видно. Ну, все шейки задраны, падение давления. С коленом нормально? Коленвал тоже. Да, колено тоже тут задралось. Сейчас покажу вам. Вот вкладыши шатунные, их начало жрать. В общем, в принципе, двигатель стучащий на холодное. Нашли все, что стучало, как вы поняли, это поршня. Я так думаю, что неправильно выполнена гильзовка, потому что никаких кромок в гильзах не должно быть. Сейчас вызываем к нам хозяина этого автомобиля и будем принимать решение, что дальше нам с ним делать. Вот он наш двигатель G4 KG. Мы остановились на том, что дождались хозяина с вами. Хозяин, в общем, пришел, посмотрели. Блок был загильзован действительно неверно. Его отказались гильзовать второй раз, потому что уже гильза не сядет. Распредвалы задраны. Тоже в наличии, там надо ждать энное количество времени, поэтому он принял решение, установил контрактный. На этом эта история этого Grand Starex заканчивается. Двигатель установили, он работает мягенько, так что можно сказать, ему повезло. Посмотрим, как пройдет эксплуатация. В принципе, приезжайте, постараемся помочь вам. Всем до свидания.